Вот я ж, я знаю, я видел эту инструкцию другого человека. Ну, ну. Что тут я против Я никому вообще ни, ничего плохого не говорю. Вообще. Вот инструкция. Вот смотрите, ребятки, состав состав уже на лицо. С кем вы пойдете голосовать? Возьмите с собой всю семью. Нам всем важно выбрать мэром Буряка. Ну вот Где это ж... написано, вот. Буряка? Я уже, я, извините, я эту инструкцию Дай, возьму у вас. Нет, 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 да. нет. Бежать я вам уже не дам. Сейчас выехала милиция. Я не агитирую. Я ни, ни за кого, ни, никому ничего не говорю. Листовка есть, Станислав Бадил всем лицу. Сейчас это факт фиксируется. Есть сопутствующее видео. И я думаю, что это будет факт расследоваться в рамках 212 административного кодекса Украины. Это незаконная агитация. Ходят по квартирам, частные дома настойчиво так звонят. Спросил, ну поговорил с женщиной, зачем вы звоните? Она говорит, звоню поговорить с людьми, Напомнить им о том, что нужно голосовать и так далее. Я говорю, вы понимаете, что вы попосредованно можете агитировать, потому что ваша газета, она за определенного кандидата. Вы на протяжении трех месяцев бесплатных людям носили. Вы своим присутствием можете напоминать. Она говорит, нет, вот у меня есть инструкция, и я, соответственно, инструкция действую. Она мне дала эту инструкцию. Вот вы можете на, на, на камеру снять ее. И я, когда почитал эту инструкцию, немножко так обалдел. Вот, то есть, ну, вот, на, зачитаю, да? С кем вы пойдете голосовать? Возьмите с собой всю семью. Нам всем важно выбрать мэром Буряка. Он среди них всех один мужик. Они на всю жизнь оправдываются и объясняют, почему. В случае не определился, вот тут протокол идет общение с людьми и что нужно отвечать людям. За кого нужно голосовать? Это Происходит довольно настойчиво, то есть при мне она звонила в домофоны, говорила, что я от вас газету приносила, вспомните меня, запустите меня, мне надо с вами поговорить и так далее и тому подобное. Естественно, не было возможности к каждому в квартиру зайти, но вот то, что мне дали этот список, вот он говорит о многом. А это сотрудницы почты? Это какой? сотрудницы, дело в том, что непонятно кого. Я спросил, есть ли у них приказ от начальника, почему она в выходной день вот ходит по квартирам. Она сказала, что приказа у нее нет, официально они не трудоустроены. Офис где-то здесь находится на Кремлевской, по-моему, они сказали. В офис они отказались в свой подъезжать, звонили своим начальникам, попросили их приехать. Начальство не приехало, мы полтора часа провели с сотрудниками милиции, никто к ним не приехал, видимо... И не приедут уже. Вот, то есть их, их бросили, забыли. Они, соответственно, дали показания. Милиция их отпустила.